что можно сказать по сегодняшней игре для нас задачи остаются такими же на каждую игру то есть выходить максимально собранными играть с первой до последней минуты в одном ритме и стараться выиграть игру то есть в принципе все какие-то эти принципы были выдержаны моментами конечно команда может быть где-то Теряла концентрацию или некоторые игроки не выполняли установки. И вот в эти моменты мы там теряли свое преимущество. А так радует то, что количество результативных передач. То есть команда не заканчивала игрой, как в прошлой игре. Некоторые моменты мы заканчивали с одной передачей бросок. Старались довести, до, чтобы партнер забил... С выгодной позиции. Ну, в результате 32 передачи. Это, скажем так, показатель очень радует в данной игре. Леонид, это лучшая игра будет война да, в сезоне? Ну, я думаю, что моментами вот именно движение и скорость исполнения. Именно в плане командной игры, наверное, одна из лучших. То есть у нас получается моментами мы можем играть так, как играли сегодня практически всю игру. Моментами мы останавливаемся. Хотелось бы, чтобы мы не останавливались. Ты недоволен ли тренерский штаб Зотовым сегодня? Он получил достаточное время. Ну, раз он получил достаточное времени, он его заслуживает. То есть, вот, понятно, что в данной ситуации, когда была там, разница 30 очков, не дать ему возможность играть было бы глупостью. Поэтому он он должен заслуживать это время, то есть каждой минуты, проведенной на площадке, он должен доказывать, что он может выйти там э, в играх, где будет, э, скажем, не такая разница в счете и помочь команде. Скажите, и что с в итоге? Ну, пока точных данных нету, скажу, э, будет на следующей неделе. Надеемся, что не знаю, в течение недели, может быть, он будет готов. Точных данных нет. Ну и правда ли, что бусовая температура? Да, он п вчера после тренировки плохо себя почувствовал. Сегодня даже не появлялся в раздевалке, поэтому, ну, я думаю, что с ним будет все нормально. Спасибо.